Жители дома услышали едкий запах стойки газа. И мы вызвали аварийную службу. Правильно. Но сейчас они перекрывают, ну как бы стараются уйти причины утечки газа и перекрывают, перекрывают подачу газа в седьмой подъезд, и мы здесь стоим общественность, два депутата Романи и Мусаткина. И мы будем требовать, чтобы сегодня газ жителям поступил. А вот как они справятся с этой задачей, мы немножко позже. 1 лютого 2016 року знову ГОРГАЗ в будинку патрубник 13 знову виявив утечку газу в нашому під'їзді номер 7 Знову вони перекривають газ людям, роблять ніби опресовку. Справа в тому, що вже як стало добре традицією, вони майже кожен тиждень приїжджають на наш під'їзд, в наш будинок і постійно проводять ПТО у нас, смазують, ремонтують щось. Але, наприклад, Позавчора, останній раз, передостанній раз, коли вони були у нас, приїхала бригада з двох людей на питання, що вони тут роблять, і показати посвідчення, вони відмовилися. І ми, і ми знову бачили, що вони крутили ці труби в нашому під'їзді. Благо газ у нас був у людей. Сьогодні був до сьогоднішнього дня. Але сьогодні, знову, першого числа, можливо, після того як була створена комісія по боротьбі з газом. Вони вирішили показати, як насправді має працювати Гургаз, як насправді має працювати аварійна бригада. Ви бачите, що у нас вже бригада із трьох людей з майстром, з двома слісарями проводять роботи. Ви бачите, що територія огрожена лентою, вся аварійна територія, щоб люди, не дай Бог, не потрапили під дію газу. Виставлені забори. Вечірній час виставляється таке освітлення. Як ви бачите, ось поряд аварійне. І всі живці там повідомлені про те, що тут проводиться аварійний ремонт. Маємо надію, що сьогодні газ буде. Як сказали два наші депутати, що ми будемо контролювати, щоб газ в цьому під'їзді був. Будемо сподіватися. Дякую. Що ставить надійшло? Сейчас да, распроводы как песок, скорее всего. А вентиль тоже, не новый. Ну, Тот же самый, как и был. Да, Ерцин Татьяна Николаевна, председатель ОСББ наш ДИМ-2, э, делали запрос в Боргас о э, о плановых проверках, да, технических проверок нашего дома. Мне ответили, что с 2004 по 2014 год у них бумаг не имеется. И намекнули мне, что на 2016 год иди заключи договор с ними. То есть у них архива по сути нет? А архива нет, они сказали. Да. Я понял, спасибо. И после того, как я заключу с ними договор, они мне дадут плановую техническую проверку на 16 год. Понял, спасибо. Пока. Есть? Вентиляционный канал. что требуется? Показать. Это дымотведи, а чего А вентиляционный где? Вентиляционный он с идет, над шкафом. Так а вы опрессовку проводят или проверяют? Ну, мы все и... проверяем, мы все продукты не производим, конечно. Ну, да. Вы закрыли кран? Да. Ну поднимись, закрыли. Если я не есть. Есть. Он пугливый же. Попутно аккуратно буду. Ласкать. Я не трогаю по-моему. не не занимаемся. Мы ну, Я трубы да, смотрю, чтобы к трубам нигде ничего, никаких Подводов было ничего. Не-не-не, а что подводы? -то? У нас ну, не уже... а не было. Одна труба. Ну понятно, есть же ходы. подводы, когда счетчик вставляют и пломбируют, вот а двигаться дивлятся подводы. Ну мы разберемся Да, мы сами. Да, сами, сами. сами. она должна быть открыта, как? понимаете? Вот, пожалуйста. Я вас и спрашиваю, где Мы... у вас вентиляционный канал открыт? Понятно. Он у вас закрыт вытяжкой, правильно? Ну вот. А -а -а -а. Так, Иисус, да, да. это сейчас... Пошли, Пошли еще на... проверим. Сейчас пойдем проверим. потом. все под дома, да? Получилось? Нет, дальше. канал закрытый. Потому что печники такие работают, я когда делала ремонт, я ходила к ним, они мне не нужны. Металлический канал должен быть открыт для газовой плиты. Да а если я купила квартиру, там как было одно металлическое? Я не могу я вам купить. Купить. Мы Мы ничего вам сказать, что должно быть. Вы надеваете ручку, этого не включить. Мы еще ничего не сказали. Мы проверяем каждую квартиру.

Проходите, проходите, Вы же с камеры, да? смотрите. Тройничок, видите? Тройничок, видите? Снимайте. снимайте. Да. Нарушение. Ну, снимайте, нарушение. Чего же не снимаете? я снимаю камера снимает. Расскажите, Почему у вас Бас, колонка подключена это... самого? Ну, у вас колонка, прибор самого? Самого на установленный прибор. Без учета. А с чего вы взяли, что самого? А потому что на тройнике. Троник, у вас же тройники, на каждого... счетчика нету. Счетчика же а. нету, газовый прибор стоит. Отдельно, на него немає. Я... Так, да. так, Добрий вечір. Трубників 13-7 під'їзд нам знову перекрили газ. Як кажуть, група реагування мастера сказав, що у нас знову є якась утечка по стояку, 4 квартири їх пустили. Але все одно вони побачили падіння по манометру, ніби є утечка. Тому вони свою роботу прикращають. поставили пломбу, перекрили нам газ знов на стояке і сказали, визивайте завтра дежурну бригаду пусковиків, які мають устранити утечку і виявити, ну, з чого падає давління, і знов пустять нам газ. Під час їхнього обходу по нашим квартирам вони виявили знову купу би, якби да, у жильців в кавичках, і самовольне підключення, і, і зашити там труби, і ще щось. І ми намагаємося це питання вирішити. Завтра будемо, йти, наші депутати будуть вирішити це питання у начальника ГАГазу. Дякую вам. Чекайте